Всем привет! Сегодня мы играем в Явлорад Трек Симулятор 2. И... Э, я забыл представиться. Я с вами... <coughs> с вами я... Витёк. Э, он на меня прогружается. Он немножко будет... ...весной. Чтобы я снимаю видео. Я уже немножко поиграл, взял кредит, вот это мой такой автомобильчик, не маленький, я уже, наверное, говорил, что я взял кредит, был, был вот этот автомобиль. сейчас поеду это видео у меня будет очень маленькое примерно 10 хвилин потому что я еще не настроил свой новый банник а это гараж А в следующем видео я уже буду снимать примерно по 30 хв. Да, я уже не... научился немножко ездить. И сейчас поеду возьму товар. Не знаю, че успею я заехать. Зараз заїхати на місце призначення. Як не встию, то в наступній серії я заїду. А, Зараз я скачую тут до Лені. Можете побачити, я скачую нову трасу. Ось зараз я знайшов. Скачую трасу України і Росії. Ну, Не трасу, а карту. Украины и России. Уже у нас тут серия, я ее буду играть. Это куда у нас? Сюда. Поедем. Как мы уже не чупили, сейчас мы его вчепим. Это у меня Nissan Volvo. Ой, Nissan. Это у меня Volvo S53. Я немножко разбираюсь на, не... на немного этих машинах. Да. Вот так. Сейчас мы Май ехать. Ну, Наручник уехал. Так. Сейчас нам нужно сюда выехать и не врезаться. Это у нас ближний, это дальний. Это это что такое? Не знаю. Ладно. Enter. Можно ехать. Сейчас. Оп. Маньяк сюда тоже. Можно и без поворота. Вот и фура поехала. Что-то повезла. Угу. Так, уже прошло 5 минут. Маме еще минут для того, чтобы заехать. Но если мы этой серии не заедем, я в наступной серии вам и... У меня уже показано. Так. Меня немножко зависла, я вас на паузу. Так у нас полибак. Сейчас ми розгляняємо сходь до 80. будем ехать. А я забыл. Ну да. Угу. Так, это такой салон. Пока освещается, я вам покажу. Довольно такой просторы. Надо указать стрелки, что надо перестроиться. Мы перестроились и едем. Сейчас у нас унесет. Сейчас мы раз... разгоняемся до 70. А я еще не буду. Ладно. Тут две Нет, можно проехать. Чтобы никто не вылазил. Что-то очень. Уже. едем едем у нас какая-то какая машина странная обогнула сейчас мы едем уже аж на 12 -й. передача здесь движок 600 кинских сел домой нормально

в следующей серии я буду продолжать играть Eurotrack Simulator 2. уже у нас будет инша карта. Да. Уж. <coughs> <coughs> да. Ладно. уже видим по где-то поворота мы запилимся, чтобы закончить видео. Ладно, всем пока, с вами был я, Витёк, и... и уже доеду до да. поворота и скажу вам пока. Погано, погана байдея затяснути на такиш швидкості. Ручник переїхав дві сплошних. Такі темні. но очень нічого не видно. Да, давай, дай, дай!